Стираю последнюю пуховую подушку на режиме пуховое одеяло. Сейчас вот отжим на 600 оборотов. Ну все, постирала, сейчас ее понесу на балкон сушить. Стоит жара, это как раз самое то для подушек. Буду ее сушить вот здесь. Я все подушки так сушила. Буду постепенно переворачивать в одну сторону, вторую, встряхивать ее. И так за сегодня я ее высушу. Ну все, всем пока, всего хорошего. До новых встреч.